Здравствуйте, почтмейстер. Привет, Сливка. Готовишься ехать в отпуск, я вижу. Какой сегодня холодный вечер. Да, лето почти прошло. Мы хотим успеть съездить в отпуск. О, чуть не забыла. У вас есть для меня что-нибудь? Ну. Что у нас тут? Это коробка сушеной фасоли. Или это... Маракасы, что я заказала. Спасибо, почтмейстер. Это для отпуска. Когда приедем на ягодный курорт, все услышат, что мы прибыли. Браво! Что ж, хорошо вам отдохнуть, мисс Пудинг. Пока. О, мистер почтмейстер. Так, что-то я точно забыла. Может быть, это доставка с фермы хрустящие яблочки. Супер! Спасибо. Теперь я приготовлю яблочные печенье. Хотите попробовать? Они вкусные. Нет, я на новой диете из лютиков. Что ж, хорошего вам отпуска. О, посмотри на это. Мы скоро там будем. Но пока еще нет. Но будем уже завтра. Я просто жду не дождусь. Хочется от радости танцевать. О, хочу увидеть этот идеально розовый дворец. Как вам моя шляпа? Прекрасно! Уже вижу себя на гребне голубой волны. А я буду загорать в тени их идеальных кокосовых пальм. А я просто собираюсь петь. Пляж ягодного ветра ждет в океане где-то. Ты мой заморский рай, вечный май. Я танцевать хочу, я к морю полечу, ловить волну на берегу. Девочки, веселье ждет. Да! Целый день, ведь нам не лень. Ведь мы же ягодки. Давайте вместе дружно. Ягодки. Пойте вместе с нами. Да! Смотрим налево, смотрим направо, а теперь скачка пляжный мяч. Мы ягодки. Ягодки! Доска есть, ласты есть, маска есть, крем от солнца есть, купальник есть, полотенце есть, запасные полотенца, пока первые сохнут, есть. Ух ты, апельсинка, вот это организация. А? О, да, это список всего, что мне нужно. О, ну и ну. Я только начала и уже забыла, что нужно положить. Ну, как я говорю, организация никогда не повредит. То есть, что если по приезду на ягодный курорт мы обнаружим, что забыли что-то нужное? Согласна. А у тебя не найдется еще копия этого списка для меня случайно? Так получилось, что первым пунктом списка нужно скопировать список для всех вас. Как мило! Супер! Вот, держите. Список апельсинки. В нем есть все, что нужно. Есть даже список всех моих списков. Чтобы отпуск удался, нужна организация. Что ж, пора собираться. Завтра нас ждет большой день. Никто ничего не забыл? Все проверили? И перепроверили? Да, теперь нам остается дождаться автобуса. Согласно расписанию, он должен быть здесь. Чтобы отпуск удался, важна пунктуальность. Я пока потренирую сон на пляже. А я потренирую мой новый трюк на доске. А именно... лежа. Кажется, что-то едет. Нет, просто ветер. О, что это? О,
не то. Эй, вон! Что сказал? Кто-то летит! О, вот вы где! Я очень извиняюсь. Письмо доставили с опозданием из-за непогоды. О, это из отеля на ягодном курорте. Мы будем рады приветствовать вас через год. Через 12 месяцев? С сожалением сообщаем, что курорт закрылся раньше по причине очень ветреной погоды. Это они так шутят. Нет, там еще. Это не шутка. Простите. Я так уже настроилась поехать на курорт. Я практически чувствую розовый песок под ногами. Может быть, нам поехать в горы вместо этого? Хотя там еще ветренее. Но есть другие курорты. Да, я поищу в сети. О, здорово! Уверена, найдем отель не хуже, чем на ягодном курорте. Боюсь, что не получится. Лето почти закончилось. Некогда планировать новый отпуск. Точно. Да. Ах. Значит, не будет у нас замков из розового песка. Ни серфинга на голубых волнах. Не будем загорать в тени идеальных кокосовых пальм. Но почему? Почему? Потому что курорт закрылся. Но почему нам надо ехать на курорт? А как же иначе? Открыть курорт здесь? Да? Ну да, конечно. Если мы не едем на курорт, пусть курорт сам приедет к нам. Вы понимаете, о чем она? Угу, может быть. Или нет? Вот, я вам покажу. Я построю копию ягодного курорта с пляжем, пальмами и замками. Но где? Прямо здесь, на берегу ягодного озера. Мы с вами будем словно на курорте. Но это будет наше место. Место, где мы все сможем отдыхать. А потом откроем двери гостям, как настоящий курорт. Не знаю, апельсинка, это не слишком амбициозно? Да, это звучит совсем чуть-чуть непрактично или же невыполнимо. Да, амбициозно, непрактично, невыполнимо и даже невозможно. Вот почему этим займусь я. Засучу рукава и возьму все в свои руки. Ведь мы ягодки. Думаете, у нее получится? Работа предстоит нешуточная. Может, она переоценила собственные силы? Будет так жаль, если не получится. Может, все и правда получится, если помочь ей. Вы согласны со мной? Все вместе? Да, давайте. Ну, конечно. Апельсинка, тебе нужна помощь? Ну, я не... да, конечно. Лимона, помоги мистеру Бутону. Черничка, стулья поставим вот там. Сливка, земляничка, нужно тропическое меню. Малинка, помоги ягодке Биллу с песком. Черри, начни разбирать здесь. Одна есть, осталось 2000 тачек. Он красный, а не розовый. Ягодный курорт славится розовым песком. Вот. Что, если добавить в него грейпфрутовый сок? Он станет розовее? Молодец, земляничка! Вы с лимоной О, нет! Нет, Черри! Шезлонги нужно ставить туда! Неплохо, правда? Лично мне очень даже нравится. Неплохо, но не идеально. Нужно в точности так, как в ягодном отеле. Они известны своим уникальным песочным замком. Вот таким. Но как же я, то есть, как мне? Это же просто. Начни с того, что убери это и начни сначала. Как здорово! Идеально для посадки саженцев кокосовых пальм. А где эти саженцы кокосовых пальм?
Уже несем. Вот только их размер меня смущает. Мои сотрудники с ног сбились, пытаясь остановить их стремительный рост. Стремительный рост? Скажем так, они меньше крупных, но больше мелких. Может, это к лучшему? Как посмотреть? Смотреть на что? На то, какой должна быть тень. Так, принесите сюда одну, самую маленькую. Может, это чуть-чуть крупновато? Согласен, мне нужен еще один день, чтобы добиться нужного размера. Ладно, везите ее обратно в сад. Ну что ж, что дальше? Апельсинка, посмотришь на мой замок? Да, Малинка. А где он? О, он... могу поклясться, но...